Кажется, дела плохи. Нелегко было.
тебе, урод!
Говори, чужак. Кому ты служишь? Полагаю, это правда. Я знаю твой народ. Ты факультек. Ты чужак. Что ж, тогда будем друзьями. Факультек Форд нам помог. Только из-за него я говорю с тобой. Они пытаются выведать у Форда, как найти нас. Королева держит его в зиккурате. Храм легко найти, но не Форда. Это Навун. Она была императорским стражем. Теперь возглавляет восстание против знати. На самом деле мы боремся с бессмертными прародителями знатных родов. Ведь знать обманули. Императрица дала им долгую жизнь и заставила пойти против нас. Эти рабы, калькеты, просто жертвы. Они выросли, веря, что служат бессмертным, что все предрешено. Но бессмертие — это ложь. Древо, что дает жизнь, мертво. Пусть и не все это знают. Много кругов. Около сотни ваших лет. Знать заточила его людей в пещере. Они убили всех. По крайней мере, так мы думали. Я нашла Форда вдали от пещеры. Вылечила и помогла вернуться домой. Хотела бы я сейчас ему помочь. Но им нужна я. Я была императорским стражем и вкусила плод жизни. Мне несколько сотен ваших лет. Хотя я ела плод очень давно, я все еще старею очень медленно. Это долгая история. Долгие годы императрица контролирует знать с помощью Тейн, древа жизни. Плод Тейн дает бессмертие. Но что древо мертво, знают лишь приближенные императрицы. Знать догадывается об этом. Но пока они получают вожделенные плоды из запасов, они не задают лишних вопросов. Я знала это, презирала это, но продолжала служить. Бессмертие — это великий соблазн. Благородная мысль, но на деле все сложнее. Запасы сокращались. Знать жаловалась, а простые люди страдали. Я видела это. И ничего не сделала. Чтобы успокоить знать, императрица обвинила деревню Ксока в краже. Меня отправили казнить жителей. Они были невиновны. Семьи, дети. В тот день я ушла от императрицы. И с тех пор борюсь с ней. Да, он несколько раз возвращался и всегда помогал оружием и знаниями своего мира. Он сказал, что Америка много знает о восстаниях. Последний раз он приходил 20 кругов назад. Сказал, что останется, будет жить и сражаться вместе с нами. Я была рада. Но знать, удачи тебе, факультек.
Нелегко было. Нелегко было. Кажется, у меня проблемы. Yeah.
справилась. Кончено. Oh!
некуда класть. Это было жестко.